Всем привет, дорогие друзья! Вы уже думаете, что испечь на Пасху? Предлагаю вам этот простой, но по-настоящему праздничный рецепт пасхального плетеного пирога с изюмом и цукатами. Нежное, воздушное и вместе с тем влажное тесто. Как это вкусно! Друзья, рекомендую приготовить этот пасхальный пирог. Мне кажется, это намного проще, чем готовить много куличей. Вы сразу все тесто выпекаете в одной форме. Это очень просто и удобно. Для приготовления теста мне понадобится: активирую дрожжи в теплое молоко, температура которого примерно 38 градусов. Добавляю 2 чайные ложки сахара от общего количества. Всыпаю дрожжи и хорошо перемешиваю. Для рецепта вы можете использовать и живые дрожжи, тогда берите их в 3 раза больше. Оставляю таким образом дрожжи постоять примерно 5-7 минут. Вымешивать тесто я буду в планетарном миксере. Конечно, можно это сделать и руками. Просеиваю в чашу всю муку. Добавляю в муку соль, сахар, немного перемешиваю. Вливаю подошедшие дрожжи. Добавляю 1 крупное яйцо, вес яйца без скорлупы примерно 60 граммов. Вливаю растопленное сливочное масло и добавляю 1 чайную ложку экстракта ванили. Можно использовать и ванильный сахар. Устанавливаю насадку крюк и буду вымешивать тесто примерно минут 8-10. Все ингредиенты для теста обязательно должны быть теплыми, комнатной температуры. Посмотрите, сейчас у меня тесто получается еще такое очень вязкое, поэтому я добавлю в него буквально граммов 30 муки. Конечно, вы тоже смотрите по консистенции теста, сколько муки вам понадобится. Особенно если вы будете вымешивать тесто руками, вам точно понадобится еще мука. Руки я слегка смазала растительным маслом. Снимаю тесто с крюка. Стол слегка смазываю растительным маслом. Выложу тесто на стол. Немного его еще помну руками. Посмотрите, какое получается тесто. Оно буквально вот такое живое, не забитое мукой. Сейчас я его вот такими складывающими движениями немного подбираю, слегка вымешиваю еще. Беру чистую миску, слегка смазанную растительным маслом. Перекладываю сюда тесто, закрываю миску пленкой и отправляю тесто для брожения в теплое место примерно на 1 час. Оно должно увеличиться в объеме больше, чем в 2 раза. Для начинки мне понадобится: для рецепта я использую много цукатов и изюма. Цукаты я просто перемешиваю. Выглядит это уже очень красочно. Здесь у меня 100 граммов изюма. Я его просто промыла и обсушила. Апельсиновые цукаты и смесь разных цукатов. Здесь папайя, киви и другие. Вы можете использовать любые цукаты, какие вам нравятся. Также в отдельной миске я смешаю мягкое сливочное масло, 2 вида сахара, белый и тростниковый, в равных количествах. Добавляю 1 чайную ложку экстракта ванили. Можно использовать и ванильный сахар. Натру на терке цедру 1 лимона. Снимаю только верхнюю желтую часть. И также выдавлю немного сока лимона. Я добавила буквально столовую ложку лимонного сока и хорошо все перемешиваю. Выпекать мой пасхальный пирог я буду вот в такой форме для кексов. Выстелила ее пергаментной бумагой. Размер 26 на 12 сантиметров. Это измерение по дну. Посмотрите, какое шикарное тесто получилось. Оно великолепно подошло. Стол я слегка подсыпаю мукой. Выкладываю тесто. Немного вот таким образом раздвигаю руками. Оно такое нежное. Слегка подпыляю мукой и раскатываю в прямоугольный пласт. У меня получился пласт теста шириной примерно 34 сантиметра, длиной 50 см. Толщина теста примерно полсантиметра. Выкладываю сверху масло с сахаром и лимонной цедрой. Очень ароматное. Распределяю ровным слоем. Очень удобно это делать вот такой спатулой. Я немного не дохожу до края. И сверху распределяю цукаты и изюм.
Скручиваю все в рулет. В конце теста просто сверху натягиваю. Рулет сверху слегка подпыляю мукой, чтобы его легче можно было разрезать. Тесто здесь невероятно нежное. Разрезаю его сначала пополам, и теперь каждый вот этот рулет разрезаю вдоль. Стараемся сделать это аккуратно, чтобы не слишком примять слои теста. И теперь обе части я вот таким образом переплетаю в косичку. Получилась одна косичка, и теперь точно так же делаю вторую. Теперь я беру форму и обе косы перекладываю в форму. И сверху выкладываю вторую косу. Немного подправляю тесто. Посмотрите, как все красиво выглядит. Это просто что-то невероятное. Накрываю сверху пленкой и оставляю на расстойке примерно минут на 30-35. Тесто должно заполнить всю форму. И сейчас мой пирог я отправляю выпекаться в хорошо разогретую до 180 градусов духовку примерно на 50-55 минут. Конечно, вы ориентируйтесь по своей духовке. Форму я ставлю на средний уровень, включен верх и низ, без конвекции. Если я увижу, что верх пирога начнет слишком сильно подпекаться, прикрою его фольгой. Вы только посмотрите, какой красавец получился. Обязательно проверяем готовность деревянной шпажкой. Я оставляю пирог буквально на 5 минут в форме, а затем извлеку его. Какой же он ароматный, вы просто не представляете. Какой он нежный, мягкий, просто потрясающий. Оставляем остывать. По желанию пирог можно либо украсить глазурью, либо присыпать просто сахарной пудрой. Я присыпаю сахарной пудрой. Мне кажется, он такой красивый, что глазурь здесь даже не нужна. Этот пасхальный пирог получается просто восхитительный. Такой нежный, ароматный, вкусный, очень сладкий. Рекомендую его приготовить к светлому празднику Пасхи. Я думаю, он всем понравится. А я желаю вам приятного просмотра и приятного аппетита. Если видео вам понравилось, ставьте лайки, пишите комментарии, делитесь им с вашими друзьями в социальных сетях. Подписывайтесь на мой канал Люда Изикук «Позитивная кухня». Всем пока!